Здравствуйте, уважаемые коллеги. Мы сегодня с вами будем говорить о проблеме, которая касается не только отоларингологов, но и врачей многих других специальностей. Поэтому мы назвали нашу лекцию или беседу «Кашель как мультидисциплинарная проблема». Если давать определение, что такое кашель, то это внезапный взрывной толчок воздуха через голосовую щель, возникающий спонтанно при открытом ранее закрытой голосовой щели, вызванный механическим или химическим раздражением трахеи или бронхов, или при сдавлении их прилегающими структурами. И кашель следует рассматривать больше не как патологический симптом, а как некую защитную реакцию организма, которая создает человеку оптимальные условия для существования. Но, тем не менее, достаточно часто кашель теряет свое физиологическое предназначение и становится хроническим, потом превращается в фактор, который значительно снижает качество жизни пациентов. Кроме того, кашель – это один из наиболее частых симптомов, по поводу которого пациент вынужден обращаться за медицинской помощью. И вторая по частоте кашель причина медицинского обследования. То есть, таким образом, мы можем подытожить, что кашель – это, во-первых, защитный механизм, который способствует очищению дыхательных путей при попадании в дыхательные пути инородных частиц, скоплении в дыхательных путей слизи, патологического содержимого. Это может быть фактор, который способствует распространению инфекции. И кашель может быть фактором, который может способствовать удерживать пациента в сознании во время жизнеугрожающих аритмий или способствующий восстановлению нормального ритма сердца. В то же время кашель – это наиболее частая причина обращения за медицинской помощью на амбулаторном этапе. Это самый распространенный симптом респираторных заболеваний. От 10 до 38% по данным разных исследователей обращаются к терапевту и отоларингологу по поводу хронического кашля. И вот посмотреть, если на географию обращаемости по разным точкам нашего земного шара, то обратите внимание, примерно равная обращаемость. Вот Австралия, Великобритания, Канада. От 7,5 до 13% обращаются к врачу по поводу кашля. У кашля могут быть определенные осложнения, причем достаточно серьезные, вплоть до переломов ребер, кровоизлияний, разрывов мышц, спонтанного пневмоторакса, брадикардии, кашлевое синкопе, то есть потеря сознания, она может угрожать жизни. Вот на данном слайде показан портрет бывшего президента Соединенных Штатов Джорджа Буша, у которого во время кашлевого синкопе случилось падение с велосипеда. И вот след этого падения виден на лице бывшего президента Соединенных Штатов. В свое время Александр Григорьевич Чучалин опубликовал крайне интересную монографию «53 причины кашля». Пожалуйста, не пугайтесь, я не буду перечислять все 53 причины этого кашля. Остановлюсь на том, что к ним относятся вдыхание раздражающих веществ, аспирация инородных тел, отделяемых верхних дыхательных путей, содержимого желудка, воспаление и инфильтрация слизистой оболочки дыхательных путей, их сдавление, бронхоспазм, коклюш, бронхиальная астма, инфильтрация при раке легкого, саркоидоз, туберкулез, сдавление трахеи и бронхов увеличенными лимфоузлами, аневризмы аорты. Это паренхематозные заболевания легких, пневмония, абсцесс легкого, сердечная недостаточность или побочное действие лекарственных препаратов тоже могут вызывать явление кашля. Кашель может быть психогенный, невротический и рефлекторный кашель. Например, при патологии среднего уха, потому что рефлекторная зона располагается в области наружного слухового прохода, и при манипуляции в этой зоне тоже может возникать кашель. Если мы попытаемся дать некую классификацию кашля, то мы можем выделить, во-первых, кашель, связанный с патологией дыхательной системы, и кашель, не связанный с патологией дыхательной системы. И вот на этом слайде показаны как раз те ситуации, которые позволяют нам отнести кашель либо к одной
либо к другой группе, связанной с патологией дыхательной пути. Вот видите, ОРВИ, риносинуситы, бронхиты, ларингит, пневмонии, инородные тела дыхательных путей, постназальный затек. А не связанные с патологией дыхательной пути — это гастроэзофагальная рефлюксная болезнь, рефлекторный, невротический кашель, сердечная недостаточность, заболевания перикарда, диафрагмы, поражение лимфатических узлов и многие-многие другие состояния. В отдельную категорию мы можем выделить постинфекционный кашель, который можно рассматривать как некую подострую ситуацию, который достаточным упорством отличается и имеет продолжительность от 3 до 8 недель. Он развивается вследствие перенесенной вирусной инфекции, вирусоподобной инфекции. И важно то, что рентгенологически при постинфекционном кашле мы никакой патологической картины получить не можем. И патофизиологической основой постинфекционного кашля является так называемая гиперреактивность бронхов. Вот на этой диаграмме продемонстрированы причины уже хронического кашля. И, как вы видите, 41%, ну, практически, в общем-то, лидирующую позицию в этой диаграмме занимает синдром постназального затека. Затем бронхиальная астма, гастроэзофагальная рефлюксная болезнь, хроническая обструктивная болезнь легких и ряд других причин. Кроме того, мы можем рассматривать кашель, который мы отнесли к категории связанного с патологией дыхательных путей, в первую очередь как результат синдрома постназального затека. Вот на этом диапозитиве мы с вами видим стекание ручейка слизисто-гнойного отделяемого по задней стенке из носоглотки. И, конечно, он является раздражителем для рефлексогенных зон ротоглотки и гортаноглотки и вызывает явление кашля. И вот если говорить о синдроме постназального затекания, то что это такое? Это ситуация, которая объединяет клинические случаи, которые характеризуются воспалительными процессами верхних дыхательных путей, с локализацией в носоглотке, в полости носа, в околоносовых пазухах, при которых отделяемое из носа стекает по задней стенке глотки, раздражая кашлевые рецепторы, расположенные в этой зоне. И крайне важно то, что осведомленность врачей в отношении данного синдрома крайне важна, поскольку кашель в этой ситуации не всегда трактуется правильно и очень часто приписывается хроническому бронхиту. И именно по поводу хронического бронхита больному начинают проводить лечение, которое не дает положительного результата. На самом деле, достаточно частой причиной является вот этот синдром постназального затекания. Как мы уже с вами говорили, мы можем подразделять кашель на острый, на подострый или затяжной и хронический. Острый — это до 3 недель, затяжной 3-8 недель, хронический более 8 недель. И вот на данной картинке мы можем с вами видеть те заболевания, которые чаще всего приводят к острому, затяжному или хроническому кашлю. Вы видите, ОРВИ – это наиболее частая причина острого кашля, бактериальный риносинусит, аллергический риносинусит. Это вот ситуации, которые приводят к острому кашлю. К затяжному или подострому мы относили с вами постинфекционный кашель, бронхиальную астму. Хронический – это синдром постназального затека, кашлевая бронхиальная астма, гастроэзофагальная рефлюксная болезнь и многие-многие другие ситуации. Итак, остановимся с вами на остром кашле. В первую очередь, вирусная инфекция верхних дыхательных путей. Это самая частая причина острого кашля. И у больных с острой респираторной вирусной инфекцией, если будет отсутствовать адекватное лечение, частота этого симптома в первые 48 часов, обратите внимание, достигает 83%, а к 14 дню снижается до 26%. В чем дело? ОРВИ не длится 14 дней, заканчивается раньше. Вот в этом как раз и важность этой проблемы. Остальные клинические признаки ОРВИ уже исчезают, а постинфекционный кашель продолжает оставаться, может быть, как единственный симптом, напоминающий о перенесенном острой респираторной вирусной инфекции. Постинфекционный кашель
Начинается с инфекции верхних дыхательных путей, может служить проявлением бактериального риносинусита, и с исчезновением этого заболевания может исчезать самостоятельно. Вот мне хотелось привести вам некие данные из достаточно серьезного учреждения, это клиника Мэйо. И цитируя высказывания специалистов из этой клиники, они говорят буквально следующее. У людей с хроническим кашлем синусит встречается гораздо чаще, чем считалось, и синусит – одна из основных причин кашля, наряду с гастроэзофагальным рефлюксом. На основании чего они пришли к такому выводу? Были ретроспективно проанализированы истории болезни достаточно большого числа больных, 672 пациентов с хроническим кашлем, которые наблюдались в течение года в клинике Мэйо. И им проводили компьютерную томографию околоносовых пазух, и в 37% случаев диагностирован синусит. Еще один важный симптом, вернее синдром, который зачастую приводит к формированию кашля, так называемый ринобронхиальный синдром. Что это такое? Его выделяют как самостоятельное заболевание, ринобронхиальный синдром. И согласно проведенным исследованиям, такая жалоба, как кашель, встречается у 96% больных вот с этим синдромом. По сравнению с другими симптомами ринобронхиального синдрома, заложенность носа 93%, ринорея 75%, отдышка 69%. То есть ринобронхиальный синдром – это синдром, охватывающий патологию и провоцирующий состоянием бронхиального отдела и отдела верхних дыхательных путей. Еще раз прошу вас обратить ваше внимание на то, что кашель является ведущим симптомом в этом синдроме. Кашлевая бронхиальная астма – это особый вариант бронхиальной астмы. Проявляется она кашлем без удушья, чаще беспокоит больных в ночное время и составляет от 20 до 28% всех случаев хронического кашля. Подразделять кашель мы можем и на другие категории. Например, мы можем выделить приступообразный кашель и кашель постоянный. И, как видно из этого слайда, приступообразный кашель чаще провоцирует такие состояния, как хронический бронхит, бронхиальная астма, хроническая обструктивная болезнь легких и так далее. Постоянный кашель, хронические заболевания глотки, гортани, трахеи и так далее. Кашель можно подразделить на продуктивный и сухой, с выделением мокроты и без нее. И вот тоже на этом слайде показаны те клинические ситуации, которые чаще всего провоцируют или сухой кашель, или кашель, сопровождающий выделением мокроты. Рефлекторный кашель – это кашель, связанный с раздражением специфических рефлексогенных зон. При гипертрофии небных миндалин, при увеличении язычка, при увеличении язычной миндалины, при хроническом тонзиллите. А невротический кашель – это кашель, который спровоцирован неким специфическим состоянием нашей нервной системы. Например, вот заразительный кашель по типу индукции. Что это такое? Достаточно в аудитории закашлять одному человеку, как многие другие слушатели из этой аудитории тоже подхватывают кашель вслед за первым солистом. Во время невроза, период тревожного ожидания, может быть демонстративный кашель с целью привлечь внимание к своей персоне. И вот, если говорить о рефлекторном кашле, он представляет для отларингологов особый интерес, потому что многие зоны кашлевых рецепторов располагаются как раз в зоне интересов отларингологов. Это полость носа, околоносовые пазухи, глотка, задняя стенка гортани, бифуркация трахеи, крупных бронхов, плевры, перикарда,
Но, видите, не только отоларингологи, не только в зоне ответственности отоларингологов, тут и диафрагма, и пищевод и желудок, и печень и желчные пути. При раздражении этих зон тоже может возникать кашель. И раздражение рецепторов может происходить не только при контакте с инородным телом, слизью, но и вследствие воспаления. И вот такой кашель при воспалении, он не приносит пользы. Более того, травмирует слизистую оболочку. И вследствие длительного тяжелого кашля возникают патологические состояния, требующие иногда хирургического лечения, когда формируются, например, воздушные кисты гортани. И одна из причин кашля, одна из наиболее частых причин кашля, это вдыхание различных раздражающих веществ. Газ, пыль, табачный дым и другие. Вот если говорить о сигаретном дыме, табачном дыме, вот несмотря на все усилия наших органов здравоохранения, санитарно-просветительной работы, и не только у нас, но и в других странах мира, к сожалению, как видно из этого слайда, потребление сигарет в мире неуклонно растет. И если сравнивать курение, например, в России и в Китае, мы с вами увидим достаточно печальные для нашего Отечества цифры. Мужская смертность в Китае 12%, у нас 28%. Пассивное курение детей дома 47% в Китае, в России 76%. У детей, обратите внимание, курение среди мальчиков 2% с небольшим в Китае и 27 почти процентов в России. А у девочек 0,8% девочек курят в Китае и 23, почти 24% курят в России. И вот причина кашля в общей популяции – это курение. И с двумя причинами это может быть связано. Во-первых, это прямое раздражающее действие на кашлевые рецепторы дыхательных путей. Или вторая причина – это воспалительная реакция слизистой оболочки трахеобронхиального дерева. И вот это дополнительное раздражающее действие, оно повышает количество слизи и вызывает кашель. Экологические факторы. Не только химические заводы или азбоцементное производство, которые выбрасывают достаточно большое количество веществ, провоцирующих кашель в воздух, но и, как вы знаете, лесные пожары, которые в течение последних лет достаточно часто встречаются на территории нашей страны. Когда в 2010 году в Москве, под Москвой были лесные пожары, то ежедневная доза оксида углерода в Москве составляла 25 выкуренных сигарет. Это очень большое количество. Так вот, возвращаясь к рефлекторному кашлю. Он может быть вызван, как я уже сказал, гипертрофией небных миндалин. Вот на этой картинке как раз продемонстрированы большие, увеличенные до третьей степени небные миндалины, которые, конечно, чисто механически могут вызывать раздражение рефлексогенной зоны глотки и провоцировать кашель. И без тщательного осмотра причина этого кашля может быть установлена неправильно и неправильно быть подобрано лечение. Или вот рефлекторный кашель, который связан с увеличением маленького язычка. Мы видим с вами на этой картинке удлиненный маленький язычок, который касается корня языка, задней стенки глотки и, вызывая постоянное раздражение, приводит к появлению кашля. Увеличение язычной миндалины – тоже самый фактор, способствующий механическому раздражению и формированию рефлекторного кашля. Вот мне хотелось познакомить вас с данными наших американских коллег. Клинический случай. Ребенок с симптомом хронического кашля. И когда стали искать причину, обнаружили, что это гипертрофия язычной миндалины. А эту зону, к сожалению, лор-врачи осматривают крайне редко. И данная нозология упоминается нечасто, именно потому, что отоларингологи просматривают гипертрофию язычной миндалины как возможную причину кашля. Хронический танзелит – тоже возможная причина кашля, как за счет механического раздражения, так и за счет воспаления этой зоны или за счет продукции патологического содержимого воспаленными небными миндалинами. Вот данные португальских ученых,
которые обследовали достаточно большое количество детей, 157 детей, с стрептококковым тонзиллофарингитом. И были обнаружены следующие признаки: гиперемия слизистой оболочки глотки, повышение температуры тела, боль в горле и, обратите внимание, кашель у 57% таких детей. В Великобритании в 2012 году, когда проводили похожие исследования, не обнаружили какой-то связи хронического тонзиллита и кашля. Гастроэзофагальная рефлюксная болезнь тоже является причиной рефлекторного кашля за счет заброса содержимого из пищевода. И более чем у 20% больных с этой патологией и страдают хроническим кашлем. И особенность – это то, что возникновение у больных вне пищеводных проявлений, прежде всего респираторной симптоматики. И основные респираторные проявления гастроэзофагальной рефлюксной болезни – это утреннее першение в горле, чувство соднения в области еремных вен, персистирующий кашель, свистящее дыхание ночью, ларингоспазм, иногда возможны эпизоды апноэ. И вот мы с вами перечислили огромное количество причин кашля, самое разнообразное, которое касается не только отоларинголога, касается и пульмонолога, и хирурга, и невропатолога, гастроэнтеролога. И вот в связи с вот этим огромным многообразием причин универсальное полиэтиологическое лечебное средство от кашля, оно в принципе отсутствует. А симптоматическое лечение кашля, ну вот как показано на этой немножечко юмористической картинке, оно нас, конечно же, не устраивает. Многообразие отоларингологических причин кашля, воспалительного и невоспалительного генеза определяет существование достаточно широкого спектра препаратов для купирования кашля. И мне хотелось остановиться на препарате, который, наиболее, будем так сказать, является универсальным, потому что он может бороться с кашлем, который вызывается достаточно большим числом причин. То есть достаточно полиэтиологичное действие у этого препарата. Препарат носит название рингалин. Это инновационный препарат, служит для комплексного лечения практически любого вида кашля за счет регуляции рефлекторных и воспалительных механизмов его возникновения. Он воздействует на центральные и периферические звенья кашлевого рефлекса и обладает комбинированным действием в отношении непродуктивного и продуктивного кашля. Вот именно его вот этот широкий спектр воздействия позволяет считать этот препарат достаточно удобным и широко применимым не только отоларингологами, но и врачами других специальностей. И доказательная база у него существует и не маленькая. И в ходе доклинических исследований рингалина был доказан механизм действия этого препарата в виде выраженного противокашлевого действия, бронхолитического, спазмолитического действия, противоаллергического, антигистаминного действия, противовоспалительного, противоотечного действия и анальгетической активности. То есть мы видим с вами, что использование этого препарата действительно может помогать при кашле крайне разнообразного генеза. И фармакологические мишени рингалина, обратите внимание, активные компоненты – это релизактивные антитела к брадикинину, релизактивные антитела к гистамину и антитела к морфину. То есть это способствует воздействию на следующие фармакологические мишени: рецепторы брадикинина, рецепторы к гистамину и опиатные рецепторы. За счет этого можно ожидать воздействия, вернее снижения активности непродуктивного и продуктивного кашля. Таким образом, противокашлевое действие препарата рингалин сводится к избирательному снижению возбудимости кашлевого центра продолговатого мозга, снижению возбудимости рецепторов респираторного тракта, влияние на периферическое звено кашлевого рефлекса за счет противовоспалительного действия. И таким образом осуществляется регулирующее действие и на центральное, и на периферическое звено кашлевого рефлекса. Мне хотелось познакомить вас
с исследованием, которое совсем недавно закончилось, клиническое исследование, где мы проводили сравнительную оценку эффективности рингалина в лечении кашля, вызванного постназальным синдромом у взрослых пациентов. Критерии включения – это были амбулаторные пациенты в возрасте больше 18 лет с клинически подтвержденным диагнозом постназального затека. Пациенты не требовали хирургического вмешательства отоларинголога. Непродуктивный кашель, как клиническое проявление, с продолжительностью не менее 12 недель. Ну, вот на этом слайде описан дизайн исследований. Мы видим, что продолжительность наблюдения за пациентом состояла из 4 визитов и продолжалась на протяжении 21 дня. 2 клинические группы по 32 пациента, больные сопоставимы по полу и по возрасту в 2 этих группах. И основная группа, к ней относились больные, которым проводилось орошение полости носа изотоническим раствором. 6 раз в день назначались топические кортикостероиды, 400 микрограмм 2 раза в день, 21 день. И рингалин по 1 таблетке 3 раза в день в течение 2 недель. А в контрольной группе было то же самое, только они не получали препарат рингалин. Но вот обратите внимание на эту иллюстрацию. Уже на 1-м визите, то есть на 5-й день осмотра пациента, мы видим отсутствие, практически полное отсутствие слизи в области носоглотки. И если смотреть на диаграмму сравнительной динамики выраженности дневного кашля, мы мониторировали и дневной, и ночной кашель, я об этом скажу чуть позже, то мы видим с вами, что основная группа, та группа, которая получала рингалин, по динамике выраженности дневного кашля обгоняет успешно, по успешности лечения группу, в которой больные рингалин не получали. А это результаты мониторинга выраженности ночного кашля. Здесь мы видим еще большей степени положительный эффект, начиная со 2-го визита, более активное влияние, положительное влияние на кашель рингалина в той группе, где пациенты его получали. Сравнительная динамика самочувствия пациентов по специальной шкале, визуально-аналоговой. И здесь мы видим, что если оценивать показатели качества жизни, то они лучше в той группе, которая получала препарат рингалин. И вот доля пациентов с полным купированием кашля к окончанию терапии. Основная группа и контрольная группа. 89 основная группа, 81 группа контрольная. И из этого исследования мы позволили себе сделать следующие выводы. Применение рингалина в комплексной терапии пациентов с постназальным синдромом оказывает выраженный клинический эффект уже к 5-му дню от начала лечения. Это хороший результат. Это снижает количество эпизодов дневного и ночного кашля и его интенсивность. Повышает качество жизни пациентов с затяжным и хроническим кашлем с первых дней от начала лечения и обладает высоким профилем безопасности, потому что нежелательных явлений в нашем исследовании мы не обнаружили. И теперь мне хотелось предложить вам некий алгоритм, которым можно пользоваться, учитывая многообразие причин, не только отоларингологических, но и связанных с работой других врачей других дисциплин, если к ним обращается больной с кашлем. Итак, как правило, больной с кашлем приходит к врачу общей практики, к терапевту. Если терапевту все ясно, причина ясна, он проводит лечение, но возможно, что эффекта от этого лечения не будет или причина не будет уточнена. Тогда следует отправлять этого больного к отоларингологу. И отоларинголог, если ему понятна причина этого кашля, начинает свое лечение, но возможно, что причина и отоларингологу непонятна, или эффекта от его лечения не последует, и тогда следует, учитывая то, о чем мы с вами говорили, о причинах кашля, отправить этого пациента на обследование к хирургу. А дальше то же самое. Если причина
причина хирургу ясна, он его лечит. Если же причина не ясна или нет эффекта от лечения, то, наверное, следует отправить его к невропатологу, потому что многие причины кашля связаны именно с нервной системой. А дальше, следующим этапом и, наверное, последним этапом нашего звена у невропатолога остается последний этап консультации подобного пациента у психиатра. Вот такая схема, можно с ней соглашаться, можно с ней не соглашаться, но на наш взгляд вполне логично и охватывает достаточно большое количество тех многочисленных причин, которые делают кашель действительно мультидисциплинарной проблемой, о чем мы сегодня с вами и начинали наш разговор. Благодарю вас за внимание.